Добрый, короче, новая рубрика Блиц. Блиц ко мне, короче, вопросы из комментариев, которые она собирала Надя. Я их не читал, поэтому не знаю. Блиц номер один. Что думаете про скандал из Грошима э, МСЭК? Еще далее будет. Но хотелось бы социальной справедливости, чтобы все, кто там был замешан в этих историях, чтобы все присели. Э, потому что реально это уже тупо запарило. Там миллионами выгребаются. Если будет из серии еще залог там 10 тысяч гривен, но я утрирую, там миллион гривен, то это будет трэш и позор. Вообще, короче, за коррупцию надо убрать возможность несения залога. Я про это говорил еще с самого начала. Что во время военного стана надо убрать, короче, залог по любым коррупционным делам. Еще думаю, ну это палка в двух концах, потому что силовики могут прикручивать коррупционные статьи и типа ты не выйдешь под залог, поэтому давай взятку. То есть тут надо думать, но залог должен быть не меньше той суммы, которая была изъята или которая в обвинительном акте находится. Второе. Что думаете про вчерашний рейд ТЦК на концерт и клубы? Ничего не думаю. Нормальная история, почему не происходит это на постоянной основе. Раз. И второе. Да, я сын депутата, поэтому у меня повестка есть и я не прихожу. Чаруб... Третье. Чи рубится для захисту Петрынка и украинцев на оккупованных территориях? Ну, делается. Но это делается скорее на бумаге. Ну, во-первых, реально давайте отвечать на вопросы. Как можно помочь? Те, кто не выехал или не захотел выезжать, ну как сейчас помочь? Ну, вот. Ответьте вначале на этот вопрос. Принимать какие-то законы, которые все равно не будут работать, ну это мы умеем четенько. А реально оказать какую-то помощь. Ну. Чему так гучно молчать про ОТРК Сапсан? Дима, я не знаю, что это. ТРК Сапсан – это, по-моему, стратегические ракеты, комплекс, который, по-моему, даже нами был когда-то разработан и внедрен. Я не знаю, где он. Наверное, он есть. Наверное, его, может, докручивают, используют. На самом деле, хорошо, что про него ничего не говорят. И лучше ничего не говорить, чем что-то говорить. Если, если оно работает. Если не работает, то, наверное, надо задавать эти вопросы. Но я не сторонник писать новости и озвучивать о том, что мы, наконец-то, начали продавать электричество. Мы починили все блоки. Ну, это дебилизм, короче. Есть свет и есть свет. Не надо про это писать никому. Что думает о промырном план Зеленского? Ну, а что там думать? Ничего не думает. Скажу честно, даже не читал его, потому что, а, нет времени, б, короче, нет времени. Что Биня, Дагестан, Ингушетия против Кадыровской Чечни? Я этим занимаюсь. Все будет хорошо там, ну в смысле, так как нам нравится. Глобально про это можно рассказать следующее: то, что Кадыров там объявил кровную там месть, все это херня и всех вызовут куда-нибудь там в Москву и все извиняться и ничего не будет, не будет никакой кровной мести, потому что Путин этого не разрешит, иначе это будет полноценное, короче, нарушение всего, чего можно и нарушение вот этого тонкого э, баланса, тонкой, типа, э, черты, когда они друг друга не кусают. Поэтому, думаю, ФСБ, Москва выйдет на всех, кому он обратился и выйдут на Кадырова, тоже скажут, по уме, ну, короче, прикрой чуть-чуть свою штуку эту в которой он есть. Куда двигаться, чтобы не было повторения 22 года? НАТО, ядерка. Ну, что ядерка? Ядерки у нас нету. НАТО, ну, НАТО это такая какая-то эфемерная история, про которую все говорят, но ну, а толку никакого. Все знают о том, что в НАТО не возьмут, если есть открытый, незакрытый конфликт. Все, точка. Поэтому все, что нам может дать НАТО, это великая НАТО. Это вооружение и побольше вооружений. Чему не принято никаких мер Стосовно Марьяны Безуговой Ну она народный депутат К ней меры во первых А. Не так легко применять Б. Короче Ну я не знаю что она еще там Вопрос вопросов Ну такое короче Она реально столько набакопорила И да Чьи доцелем ставят и Про подання заяву У суд суд Счетом некомпетентности деятельности Червоного Христа Смотрите Красный Крест это организация. Кому можно предъявить? Кто будет ответчиком? Вот и все. Можно собирать комитеты, говорить о чем-то. Ну и будет обращение в суд, и суд даже вынесет решение. Вы некомпетентны. И что дальше? Кому от этого будет лучше, хуже? Но зато можно да, отправить там, 50 депутатов, которые будут ходить там, по Европе и рассказывать, что мы тут в комитетах готовим. Позов до Червоного Христа. Херня это все. Надо заниматься то, что может хоть что-то дать, а не просто тратить бюджетные бабки, короче, на истории, в которых не будет никакого профита. Ну, реально, что даст? То, что суд вынесет решение, что Красный Крест некомпетентный. Окей, что нам от этого? К пленным они начнут попадать. Ничего не будет. Дима, расскажи отдельно про работу ФСБ с пидерами, которые вернулись. Про твои интервью, что говорят. Ну, я там на отдельном карандаше у них. Это как бы известно и понятно. Я не могу понять, что мне нравится. Моя футболка. Угента ФСБ, короче. Попадают после обмена они в Московскую область в ФСБшную часть. Там с ними работают ФСБшники. Да я это все рассказывал на всех интервью, поэтому... Вопрос несостоятельный, потому что ответ на него уже давался не один раз. Читайте в комментариях и напишите, как вам э, эта новая рубрика Блиц, который может быть, а может не быть.